День добрый, сегодня у меня в мастерской вот эта машиночка Astrolux, моделька М10, и со слов хозяйки, значит, нажимаем на педаль, а там ничего не двигается. Но по моей традиции вкуснющего чая, значит, чайная церемония, начинаем с нее и начинаем разбор полетов. Вот я нажимаю на педаль, слышите, да? Двигатель крутится и все. Хотя вот так, ого, ну туговато, то есть подклинивает. Подклинивает машина. Ну что, приходится разбирать. Значит, разбираем каркас пластиковый. Это то еще задание. Занятие, вернее всего. Надо все делать это очень аккуратно. Раскручиваем сначала все видимые винтики под отверстиями. Бывает вот здесь стоит, но тут нет, тут из двух половинок. Здесь тоже нету. Крышка. Ну вот она из двух половинок. То есть еще, видимо, потом вот здесь. Вот винтик. И вот раз, два, три, четыре. Ножки тоже. Все разбираем и будем смотреть, что же там приключилось. Видимо, там с приводом что-то не то. Так, ребята, сразу подсказка. Когда начинаете разбирать, запоминайте, какой винтик откуда открутили, чтобы потом знать, куда его закрутить. Это очень важно. И еще одна подсказка. После сборки машинки, когда все сделаете, проверьте, не осталось ли на столе или куда вы складывали лишних винтиков. Это тоже не приветствуется. Смотрите, как я делаю. Вот открутил я винтик. Эта штучка снимается достаточно несложно. Раз и скинулась. Винтик, что был ее, я сюда положил и вот сюда на пол убрал. Эти винтики вот разбираю, потом сейчас крышечку демонтирую и все запчасти, что были в этой крышечке, я сюда вкручу. Вот смотрите, сколько было винтиков. Много. Всего в одной крышке. Так, винты сзади раскрутил все. Вот. Отщелкнулась передняя крышечка. Ой, то есть вот там винтик был. Вот она так. Я раз ее вытащил, вот есть потайной винтик. Его откручивать не надо, вы просто делаете 2-3 оборота, чтобы ослабить. И деталь будет выходить из зацепления. Теперь нужно... сорвал ручку. Потом обязательно нужно понимать, как ее поставить правильно. Здесь вот есть вот отверстие, а здесь есть... короткий штырек и длинный штырек. Так вот этот длинный штырек как раз вот должен попадать сюда. Короткий вот с этой стороны входит. То есть вот смотрите. Длинный штырек вот он. И вот так ориентируем. Вот так она и стояла. Бумс. Ну или просто запомните, в какой позиции она находилась. Вот. Ну, есть многие стараются туда заклинивать, забивают кулаком, молотком и ломают ее. Так что все надо делать очень аккуратно. Так, смотрите, на что хочу обратить внимание. Вот был механизмик, на который ставились нитки. Иногда он крепится просто сюда к каркасу. А как в этой машинке, вот такими длинными винтами, он крепится к корпусу. Иначе вы ее не разберете. Ну и еще я снял, значит, площадку саму. Потому что надо все пазы будет прочистить и продуть, раз она уже попала к нам. Сделать полную ревизию ТО с чисткой, смазкой. Ну и устранение неисправности. Так, пока разбираю. И процесс идет достаточно сложновато. Из двух частей она состоит. Как-то пока вот разбираться она у меня расчленится еще тяжеловато. Так, все, в конце концов демонтировал я заднюю часть. Пришлось снять вот этот винтик. Ну, это винтик вот подрезиненный, то есть он мешал. Это первый раз вот у меня такое случилось, что пришлось откручивать этот винт. Только потом, потихоньку раскачивая, корпус сорвал. То есть сначала слезла задняя сторона. Но это как правило. Потому что бывает еще винтики потайные. Вот в таком направлении, вот в таком направлении держит корпус. Сейчас надо будет посмотреть, если здесь... вон есть. Вот он. Вот он, этот винтик потайной, который надо открутить, иначе передняя панель не снимется. Вот, кстати, отверстие. И это уже надо будет делать вот такой длинной отверткой. Вставляем сюда, попадаем
Здесь надо выкручивать полностью. Здесь винт как саморез. То есть он заходит в тело пластика. И вот этот вот саморез выкрутили, он на пол упал. И все, сейчас в прямом эфире не сниму, а нет, сниму. Вот все. Разбор полетов готов. Так. Разобрал тоже вот этот саморезик. Таких же два саморезика вкручиваются в ручку. Ну и все, начинаем смотреть. Пыли здесь не особо много. Вот что пока вывалилось. Будем проверять все механизмы. Челнок, шпульный колпачок, натяжение. О, а здесь этого шпульки самой пластиковой нету. Ну ладно, у меня есть. Я поставлю. Для ревизии я поставлю. Ну вот и мы видим. Каким-то образом слетел тупо ремень. Почему слетел? Этого вообще не могло случиться. Здесь все защищено. Все стоит. Должно быть прям вообще на ура. Ну ладно, буду разбираться, из-за чего слетел ремень. Это плохо. Так каждый раз будет слетать, хозяйки мне на ремонт таскать. Это ж... Я прям не знаю. Так, ремень я поставил. Натяжение посмотрел. Вроде все в пределах допуска. Ну, может быть, чуть-чуть прослаблено. И вы слушайте, смысла нет ее включать в электричество. Вот что я и говорил, почему она подклинивает. Она практически сухая. Свистит, мурчит и не работает. Может быть, в этот момент когда-то подклинило, и из-за того, что натяжение все-таки немножко слабовато, двигатель крутнул, ну, произошел рывок, и этот шкив раз слетел. То есть я откручу болты и сделаю натяжку еще там на 0,1 миллиметра, опущу, чтобы натяжение сделать более-менее точным и правильным. На заводе делают так более-менее хорошо, но прошло много времени, лет 15 точно прошло, все имеет свойство изнашиваться, вытягиваться, вот люфт, и в конце концов она сбойнула. Вот в таком макаре. Значит, я сейчас провожу профилактический осмотр. Пыли тут, ну, совсем немножко. Хранили бережно. То есть вычищу сейчас, хорошо обильно смазываю. Вот у меня есть шприц, очень удобно. Во все места пошел. Вот начинаю рукой крутить. Первое колесо, вал. Все промазываю, все механизмы, все промазываю. Потом вертикальный механизм, все вот то, что там видите, движется. Игловодитель вот этот, который нитку дергает, все промазываем. Потом ложим на спину, смотрим здесь. Привода, оси, сам челночный механизм, все обильно смазываем. Я это делаю обычно на 2 раза. Смазал, потом включил педаль, погонял, чтобы масло все прошло, пропиталось хорошо, она постояла. И еще раз, дубль 2, я все шприцом везде, во все места маслом. Ну, какие места? Движущиеся места. Вот, видно. Вот здесь сочленение. Вот здесь, вот там. Вот здесь, вот. Все, везде масличком. Крутите, смотрите и все делаете. Так, вот как раз масло закончилось. Вот я такое масло покупаю в разных магазинах. Стоит по-разному. Может цена различаться в 4 раза. Все, я ее смазал. И вот сейчас слушайте. Слышите, как она еще скрипит, как не смазанная. То есть масло еще не проникло, потому и надо включать на подачу. Она подклинивает. Еще раз надо заливать сейчас маслом, что я и буду делать. Экземплярчик попался такой интересный. Я уже дважды пролил маслом. И вот она еще все равно... Как-то мне не нравится, где-то еще посторонние скрипы есть, что-то она так вообще так заклинила, что ого-го.
Да, сразу вот обращу внимание, надо будет проверить, чтобы не было ниток там, чтобы не было часто вот здесь во всем механизме нитки наматываются, разобрать. Ну, я посмотрел, тут была ниточка, я ее вытащил. Здесь механизм чистый, сюда тоже можно подать масло. Все тут движется, все тут на сухую, никогда не смазывалось. Можно. Механизмик, вот сама крутилка, чтобы хорошо работала. Сюда во все механизмы добавляем вот крутящийся, двигающийся механизмик. Все. Промазываем. Ну вот еще сюда можно капнуть. Вот еще сюда. Второй раз уже докапать. Вот. Ну и буду сейчас гонять. Буду гонять, чтобы масло проникло во все механизмы. Ну вот так уже на четверку уже работает. Смазка все-таки проникает, уже мягче становится. Как телега уже не скрипит. Ой, на малом ходу уже хватает здоровья, а то поначалу не хватало. Только на больших оборотах. Ну, масло делает свое дело. Это ж должно быть все смазано, тогда машинка будет работать хорошо. Вычищено и смазано. Так что вот. Ну, гоняю, все, что показывать. Вот, сейчас сниму как раз тот момент, о котором я и говорил. Вот ручка. Вот, видите, да, как она позиционируется. И вот так вот она ставится. Раз. Поняли, да? Частенько ставят ее вот так вот. Вот здесь нехватка. Забивают молотком и ломают ручку. Я такое встречал. Ну, не каждый раз, но было на моей практике. Ручку эту ломали. О, команда аппарат сейчас хорошо крутится, мягонько идет. Вот, поставлю на зигзаг, еще погоняю. Все, уже машинка оживает в конце концов. Я, конечно, не переживал, но что-то тяжело. В этот раз очень тяжело она. Вот и уже маленькие обороты присутствуют. Все, шепчет почти что. Так, вот я выставил машиночку так, чтобы натянуть ремень. Вот смотрите. Как она хлюпает. И даже вот, ну, без особых вообще усилий. То есть он гуляет там. Сколько? Наверное, миллиметров 7. Ослабляем вот эти мощные винты и опускаем механизм вниз, чтобы натяжечка была. Ну, если сделать чуть побольше натяжку, будет нагрузка на... здесь не подшипники стоят, а втулки бронзовые. Тут более-менее металл на металле и толщина побольше. Двигатель может ось разбиться, лишнее натяжение тоже очень лишнее. Тут надо ювелирно все это дело выставить, чтобы машинка работала. У меня была одна такая машина, натянутый ремень очень сильно. И лет за 15 в конце концов выбились оси. Да вот она, Астролюкс стоит. Двигатель. И хозяйка поняла, что целесообразности покупки 4000 двигатель плюс работа в 6000 обойдется. Она пошла купила за 6700 новую машинку. И довольная. Все, натяжение я сделал. Теперь оно как доктор прописал. А как доктор прописал, я знаю. Потому что я учился на электрика, техника-механика по оборудованию. Вот. Минимальное натяжение и уже люфта такого нету. Ну, если есть, то он тут не больше 2 миллиметров. Все. Ну и теперь дальше гоняю. Все. Машиночка почти шепчет, когда это соберется в корпус. Все эти звуки там останутся и будет вообще тихо-тихо работать. А, да, вот заодно все внутри проверили на предмет грязи, пыли. Не хуже, если, ну, машинка уханьканная, открутить вот этот винтик под этой пластинкой, все вычистить. Винтик отпружиненный этой пластинкой, он очень маленький, то есть он у него там буквально миллиметр толщиной, он может выскочить и потеряться. Затем на челноке вот этот зуб я проверяю, просто по всем граням пальцем провожу, и если чувствую шероховатость, на наждачке, нулевке все это дело полируем. Здесь все нормально. Так, что еще? Площадка, да. Вот эта площадка. Часто иголки бьют, ломают, тыкают.
Смотрим, если есть тычки от иголок. Вот видите, прям в центре. Все это берем опять нулевкой, полируем. Все это дело будет плохо подавать ткань, может нитка зацепиться и удачи не видать. То есть здесь полируем, при необходимости полируем эти плоскости, где нитка ходит. Здесь тоже иногда бывают какие-то задиры. Вставите туда, начнете рукой крутить, увидите, как работает нитка, и плоскость, по которой нитка бежит, надо тоже будет полировать, если есть в этом необходимость, если будет рваться верхняя нитка. Ну вот, пока как-то так. Так, поставил я шпульку и заметил, что натяжение несколько больше, чем нужно. Вот у меня такая есть маленькая отверточка, вот этот винтик откручиваем против часовой стрелки, буквально 10 градусов подергали. Там еще 5 градусов, пока вот не будет в таком варианте. Вот опущено, подергиваем, и колпачок на стол опустился. Вот таким нехитрым способом проверяется регулировка. То есть оно должно быть минимальное натяжение, не просто вот что раз дернул и полетела катушка, там аж раскрутилась, а минимальная нагрузка, вот подергиванием вы и добьетесь. Это константа. Все остальное регулируется вот здесь. Качество нитки, толщина нитки, там хлопок, там какие-то лавсановые, синтетические, еще там какие-то по толщине нитки различаются. Все потом вот этим. Ну, сюда, если воткнуть какую-то толстую нитку, то тоже будет уже переизбыточная нагрузка. Нужно будет отрегулировать этим винтиком натяжение вот по подергиванию. Все это я отрегулировал. Сейчас я площадку нулевкой заполирую, и можно будет собирать уже в тестовом режиме. Вот так вот, у меня вот так стоит катушка. Я сбрасываю нитку, наматываю и пробую шить, чтобы посмотреть, как игла входит в челночные углы, зазоры все эти проверить на адекватность работы. Так, площадочка отполирована. Вот у меня наждачечка, вот у меня грязь осталась. И вот она, видите, как она блестит. Так-то она матовая вся, каким-то напылением. А тут я ее отполировал до блеска. Все, вот есть. Сейчас приступаем к сборке и смотрим, пробуем шить. Смотрите, я нитку заправил. Сейчас покажу одну хитрость. Как понять, правильно ли настроен весь этот игловодитель, заходы, зазоры. Вот мы заправили нитку, она торчит здесь, эта нитка висит здесь. Теперь я беру на себя вот так вот, кручу колесо, как она должна шить. И в первый же момент верхняя нитка должна зацепить, если все правильно, должна зацепить нижнюю, обвестись. Вот вы сейчас видите как раз, вот, хоп, и на вылет. И на вылет. Эта штучка наверху. Ну, я лапку поднял, можно было просто держать. Вытащили. Нитка вышла с первого раза. То есть это говорит о том, что механизм настроен правильно и туда лезть уже не надо. Можно смело. Если бы нитка не вытащилась с первого оборота, то тогда да, надо делать регулировки, проверять настройки. Настройки — это опускание самой иглы вниз до челнока и зазор иглы и челнока. Он должен быть там вообще минимальный. Сама игла, вот и там зубик, который хватает нитку. Вот две настройки обычно. Вот этот винт делаем опускание вверх-вниз. И вот здесь гужончик потайной. Регулируем саму площадку, подход иглы к челноку. Зазор регулируем. Вот и все. Так, ну вот, собственно, и смотрите, да, регулировку, значение вверх, то есть, ну, на троечке стоит, все, машина зашила. Вон там видно масло. Так, здесь сразу проверил, красная нитка вытягивается вниз. То есть, ну, надо чуть-чуть подтянуть на четверочку, потому что там значение смотрится вертикально. Все, машина зашила. А куда бы оно делось? Регулировку делаем, проверяем обязательно еще раз повторюсь, по качеству ткани, по качеству нити. Вот. Я чуть-чуть поднатянул, видели, да? Желтую нитку было видно. Я стройки сделал на четверку, все. Натяжение вышло нормальное. Все великолепно.
Игольный механизм регулировать не надо. Если работает, нефиг туда дальше и лезть. Все отлично. Машинка работает, у нее даже нету длины стежка. То есть стежок регулируется вот положением короткий, побольше, подлиннее, зигзаг также узенький, широкий и все. То есть настолько простая примитивная машинка, что вот видите, белая нитка там еле-еле за кольчики красной оранжевой-то нитки заходят. Вот я ее как приспособил, завел ее здесь, ну как бы имитировал собранную машинку. Вот, ну и все. Что-то мне кажется, что вот ее надо еще погонять, потом еще раз смазать, но это индивидуально для этой машинки. Обычно двойная процедура помогает. Все, площадка полирована, все натяжение сделано, все, машина как бы в принципе работает. Но сейчас она у меня постоит, коли она пока еще капризничает, я еще со смазкой что-то пока совесть у меня не пускает ее отдать в эксплуатацию. Проверю еще раз, может быть, смажу. Ну и потом погоняю обязательно 3 раза как минимум. Так, машиночка собранная. Я там когда разбирал, что-то там тряханул, винтики попадали. Я собрал винтики с пола, все, что нашел. Отодвигал системник, там валялись. Когда собрал всю машинку, все, смотрю, у меня винт один остался лишний. Только говорил вам, что смотрите, это не есть хорошо. Но так как я еще ремонтом компьютеров, ноутбуков занимаю, это винтик компьютерный от системного блока. То есть лишнего у меня ничего не осталось. Видимо, когда-то я системный блок разбирал. Вот они вот отсюда. Боковые крышечки держат. Этот винтик компьютерный. Положу я его туда, где ему и место. Все, машиночка собрана. Можно сейчас приступать к ее тестированию. Сейчас вот поставлю площадочку. Все, опять заправлю ниточки уже как положено. И начну прошивать ткань. Так, ниточки я заправил. Хочу сразу обратить внимание на адекватность в заправке правильности нити. Сделайте все верно, все правильно. Не так, что, ну вроде нормально, вроде попал. Должны быть гарантированно убеждены, что вы заправили нить правильно. Потом игла могла сломаться, когда будете ставить. Ошибочка даже у меня бывает. Ставите иглу, ориентировали правильно. Длинная прорезь по всей игле, она должна смотреть на вас. Ставите, она может просто в руках крутануться. У меня такое бывало. Ставишь, а потом она шить не будет, просто не будет. Проверяйте, поставили. Вот здесь бороздку, я ее просто вот ногтем так, как струну щипаю на гитаре, чтобы эта бороздка смотрела на вас. Ну вот, все заправил и начинаем шить. Ну вот. Примерно так работает. Примерно. Ой, убежала. На прямом шве у меня убежала. Так. Большой шаг. Ну все, машина работает. Сейчас она у меня постоит. Я ее еще погоняю. Пару раз, а лучше 3 раза. И тогда с гарантией на свою работу. Год отдаю хозяевам.